это заместитель генерального директора Российского агентства развития информационного общества по взаимодействию с институтами гражданского общества. А выступление будет посвящено той тематике, по которой нас замучили вчера в обед. И мы решили это выступление сделать, Светлана Афанасьевна. Пожалуйста, оно чуть-чуть рядом. Могу ли я уточнить, чем замучили? Ну, вы выступаете, я же видел ваше выступление. Коллеги, во-первых, я приношу извинения за то, что вот тот ритм, который был задан сегодня с утра, мне придется его несколько нарушить, потому что, так получилось, что мое выступление должно было быть вчера, но в связи с тем, что наше мероприятие наложилось на проведение форума, Московского гражданского форума, и мне пришлось там находиться, я не смогла тематически, не успела встроиться. А в принципе, конечно, готовилось несколько другое выступление, но тоже, как говорят, давайте перестроимся на одну тему, потом вернемся к старой, к предыдущей, может быть, оно будет и еще лучше восприниматься. Поэтому еще раз я приношу свои извинения, но тем не менее я бы хотела на некоторых вопросах проведения нашего съезда остановиться. И на это меня еще подвигло, в некотором смысле, результаты вчерашнего Московского гражданского форума. Я вообще патриот Москвы, учитывая, что я многие годы проработала в Комитете общественных связей города Москвы, возглавляла отдел, который занимался вопросами взаимодействия с институтами гражданского общества, и я очень болезненно воспринимаю ту ситуацию, которая складывается в этом секторе, и особенно в вопросах взаимодействия органов власти с институтами гражданского общества. И к сожалению, у нас в Москве не было несколько лет этого форума, до этого было 6 форумов, и я его в том числе готовила. И через 3 года у нас такой форум состоялся вчера, и, конечно, общественные организации очень ждали этого мероприятия как некой такой точки или возможности услышать новый вектор направления с учетом новых вызовов и так далее. И, конечно же, с учетом, я, например, ожидала, что так как некоммерческие организации в Москве на сегодняшний день оказались, наверное, как и в других регионах, в сложной ситуации, потому что многие те правовые акты, которые принимались на уровне Российской Федерации, те положения, с которыми выступал неоднократно президент, и в своих выступлениях он постоянно акцентировал внимание, что необходимо органам власти все-таки повернуться лицом к общественному сектору, к институтам гражданского общества и реально видеть в них партнеров и опираться на эти партнеры, на своих партнеров. То, что на этом мероприятии организации выскажут свои какие-то предложения, замечания, пожелания, определят больные точки. Получилось так, что пленарное заседание, оно прошло очень коротко, было представлено. Дальше, как мы ожидаем и как организация ожидает, нужны площадки, где организации могут, собственно, ради чего они приходят, высказаться, обменяться мнениями, дать свои предложения, и так, чтобы эти предложения легли в итоговый документ, а потом уже работать с этим документом. Меня удивило, сами некоммерческие организации. Вот такой переговор, вот такая площадка, она работала около часа. Практически ни одна организация не выступила с тем, какие проблемы существуют. 2 вопроса. Либо организации уже им так надоело поднимать вопросы, потому что они из года в год повторяются и не видно особой реализации. Я имею в виду субъект федерации, региональный аспект, потому что на федеральном уровне, считаю, сделано очень много. Либо, может быть, действительно некоммерческого сектора нет, и их в принципе не волнует это, и они воспринимают это уже не как возможность партнера, просто пришли, посидели и поговорили, и разошлись. И я
эту ночь сегодня я очень переживала и практически полночи не спала, потому что, сразу мысли вернулись к особенности нашей встречи. Прежде всего, я считаю, что это огромный шаг, то, что мы с вами создали, проголосовали. Прежде всего, так как это субъект уже уровня федерального, он прежде всего должен озаботиться тем, чтобы все-таки на уровне государства была сформулирована государственная политика, облеченная в определенный нормативный документ. Пусть это будет стратегия развития некоммерческого сектора, стратегия взаимодействия органов власти, потому что до тех пор, пока решения не будут потом приобретать какой-то нормативный акт, он не получит дальше развития. Это получится, некое такое, соглашение, некое желание, где не будет ни ответственных, ни исполнителей, никого. То есть это просто будет нечто, облако, как в электронном виде используется такой формат. Поэтому мне кажется, что этим вопросом в рамках стратегии национальной безопасности, где невозможно обойтись без некоммерческого сектора, об этом мы говорили, государственного развития. То есть мы должны и поручить это Союзу найти нишу в этих наиболее архиважных документах на уровне Российской Федерации. Второе. Мне кажется, нам необходимо поручить вновь создаваемой структуре, может быть, к следующей нашей встрече. В резолюции я считаю, что это должно быть отражено обязательно, проанализировать именно нам, некоммерческим организациям, как реализуется законодательство. Мы знаем, что у нас основные наши законы, это является 7-й закон о некоммерческих организациях и 2-й 40-й закон федеральный о внесении изменений, где определены положения социально ориентированных организаций. В соответствии с этим нормативным актом, первое, в каждом было рекомендовано разработать свои программы. Я попыталась проанализировать в интернете, посмотреть, где, в каких регионах разработаны эти программы. Я нашла, как обычно, у нас Пермь, Санкт-Петербург, в Москве, к сожалению, в этом ряду нет, и очень многих регионах. А это нормативный акт, который, опять же, определяет шаги и партнерские отношения между властью и некоммерческим сектором. Поэтому нам необходимо, об этом говорил президент, об этом все время говорится, необходимо проанализировать реализацию нормативно-правовых актов. И именно организация должна подготовить соответствующую записку. Почему? Потому что с какими мы проблемами сталкиваемся? Первое, это о чем мы говорили, имущество. В докладе наш руководитель озвучил, на федеральном уровне правительство приняло такой документ. Скажите, у кого в субъектах федерации есть документ об имущественной поддержке некоммерческих организаций? Можете поднять руку? Так, 71 субъект. Раз, два, три. В 3 субъектах есть выполнение этого нормативного акта. Что мы сегодня имеем? Аренда повышается, ее никто не собирается пересматривать. И сегодня эта аренда для некоммерческого сектора, социально ориентированная, не социально, она поставлена на уровень коммерческих структур. У нее такой разброс, что это просто невозможно. Отсюда организации не могут платить. Отсюда это предмет расторжения договора. И следующий этап. В нашем законе по Москве написано, что если освобождается помещение некоммерческой организации, оно не может использоваться в других целях. Ничего подобного. На 2-й день оно восстанавливается и его продают. Пожалуйста. Поэтому следующая позиция. Раз мы говорим о том, что не самый больной вопрос, даже не финансирование, а именно имущественная поддержка, она должна быть проанализирована, и мы должны опыт регионов представить и показать, что эта позиция не выполняется. Следующее, извините, может быть долго, но болит. Следующее, да, финансовая поддержка. Мы сейчас с чем в Москве столкнулись? Вот только вчера стали подводить итоги, сегодня высветили результаты.
Молодцы, Комитет общественных связей, это очень приятно. Они внесли новые 3 номинации, о которых многие организации говорили. Первое, они внесли номинацию, где разделили организации и уровень субсидий как бы для начинающих 500 тысяч до 500, а дальше выше. Дали возможность разным организациям принимать участие в конкурсе и рассчитывать на, на такие вот дополнительные До 700, бонусы. Светлана, до 700. До 700, да, извини, до 700. Но Я там зампредседатель экспертного совета, зампредседатель экспертного совета в гранта. Да, а я эксперт. Я вот просмотрела то, что мне дали эти проекты. Но, с одной стороны, хорошие проекты. Но когда организация пишет под этот проект, вот дали свободу действий, 7 миллионов, 8 миллионов, 9 миллионов. И когда смотришь проект, не стоит этот проект столько. Ребят, если вам дали такие границы, это же не значит, что используйте безгранично. Это же нереально. И потом эксперт начинает эту сумму сокращать, и получается, что даешь заключение на один проект, что он не стоит. И в итоге этот проект, он просто уходит с конкурса. А есть другая сторона. Опять о чем мы столкнулись. В этот раз в экспертный совет были включены представители регионов. При всем уважении к регионам и любви к регионам. Большинство регионов поставили московским проектам 0. Московские эксперты поставили, есть максимальные баллы. Вот это что? Это отношение регионов к Москве или еще что-то такое? Почему нужно формировать? Я считаю, что экспертные советы, все-таки они, раз это средство, бюджет города, то все-таки это во главу должны ставиться проблемы города, а не личностные какие-то отношения вот именно к субъекту. Тем более Москва из федерального бюджета практически денег не получает на поддержку проекта. Это тоже проблема, с которой надо разбираться. Кто будет с этим разбираться? Я думаю, что мы сами должны критически подойти к самим себе и сказать, и предложить тот вариант, который объективный, который надо использовать. И последним, потому что я тут много написала, но не буду больше задерживать внимание. Я считаю, что следующий формат нашего съезда, он должен несколько измениться. В каком плане? Электронные варианты и прочее, это хорошо. Но всегда требуется живое слово. Поэтому мы с вами уже 3-й день, но потому как реагируют мы с вами, и я в том числе, это интересные выступления, это действительно интересные люди, это интересные какие-то предложения, которые мы у себя можем почерпнуть и использовать. Но мне кажется, все-таки надо нам переходить и делать в рамках съезда либо ярмарку, либо выставку проектов и посвящать один день обмену практикой работы с учетом визуализации тех наиболее интересных проектов и программ, которые реализуются в субъектах федерации. Тем более, что к нам сюда направляются через администрацию. Я думаю, и администрацию регионов будет интересно рекомендовать и здесь показать на площадке наиболее интересные практики и опыт. И целиком посвятить этому, дать возможность организациям рассказать, показать. Нет сегодня другой площадки, где они могут сейчас себя представить. Даже общественная палата, где последний раз проходило мероприятие, это тоже было жалкое зрелище. Потому что там нечего было смотреть. Собственно, все. Еще раз извините, спасибо за внимание. Спасибо. И один момент. Давайте мы сделаем таким образом. Раз все мы здесь проголосовали за создание этой структуры, этой организации, я надеюсь, что все, кто поднимал руку, мы в обратном, так сказать, в ответное ваше действие будет то, что каждый из вас готов войти в эту организацию. И второе, что каждый из вас готов взять на себя ответственность быть представителями и полпредами этой организации у себя в регионах. Потому что документ, который придет в регион по итогам, нам бы хотелось там написать, что да, была создана организация,
в качестве представителя этого региона, участника съезда, является такой-то, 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 просим вас, рекомендуем этого включить в общественные советы, рекомендовать рассмотреть кандидатуру в состав общественной палаты и так далее. То есть он представитель этой организации. И мы, я думаю, хотелось бы, вот тоже это не делали. Принимались резолюции, они рассылались в администрацию. Я думаю, к следующей встрече нам нужно сделать запрос в субъекты федерации и попросить, с одной стороны, чтобы орган власти, как он отреагировал на те резолюции, которые были приняты и рождались вот именно в этом сообществе некоммерческих организаций. Какова обратная реакция? И такую же реакцию, я думаю, что мы должны получить от вас. Это встречный общественный контроль. Но давайте проанализируем эффективность тех решений, которые принимает съезд. И нам тогда будет понятно, как-то вообще со съездом считаются, кроме представителей федеральных органов. Еще раз говорю, судя по тем правкам, которые были включены на уровне Российской Федерации, эта форма вот такого обмена, это учитывается. А вот что в субъектах Федерации, давайте мы посмотрим. И один из докладов на следующей нашей встрече как раз-таки посвятим и анализу результатов вот этих резолюций. А мы имеем федеральный документ, в котором, да, вы о нем тоже говорили, учитывать показатели эффективности взаимодействия органа власти с некоммерческим сектором при оценке деятельности органов власти вплоть до освобождения от занимаемой должности. Это и есть федеральный закон. Поэтому давайте пользоваться теми нормативными актами максимально, которые на сегодняшний день работают. Все правильно, я как раз говорил, Спасибо. действительно, в пленарном докладе вот об этом, что нам не надо говорить, что вот